Как ты выехал? Слушай, ты два года назад выехал. Ну как выехал? Устроился водителем на бусик. Ехал в Молдову за товаром. И вообще я ехал в Америку отдохнуть на три месяца. И должен был оставить бус в аэропорту, потом прилететь обратно и приехать же домой. Приехал на границу, а мне говорят, мы тебя не пропустим, потому что ты потенциальный беженец. И дали мне документ заборона на проект державного кордону. Внесли в базу, в компьютер все дела. Я говорю, так я завтра приеду, типа. Они говорят, да нет, ты в базе уже, не получится у тебя ничего. И я, недолго думая, позвонил своему куму, говорю, позвони всем друзьям, знакомым, жалуйся на начальника этой пограничной службы на горячую линию. Короче, поступило больше, чем 100 жалоб на этого начальника. Он ко мне подходит, говорит, зачем ты это делаешь? Я говорю, а почему ты меня не пропускаешь, если у меня все документы есть? Он мне говорит, давай ты... Через тысячу футов. повернить на воруч. Он говорит, давай ты позвонишь тем ребятам, скажешь им, чтобы они перезвонили, сказали, что пошутили, а я тебя пропущу. Я говорю, не вопрос. И мы вот так поступили. Я говорю, так я же в базе уже, меня нельзя пропустить. Он говорит, ну я решаю, типа я тебя пропущу. Таким образом я выехал в Америку, а после того, как меня не выпускали со страны, этот пограничник, то я уже решил и не возвращаться. Если бы не он, то я бы вернулся еще. А так как он меня не выпускал, то я думаю, ну зачем мне тогда возвращаться обратно. И я здесь вот остался в Америке. Деньги не платил? Не платил вообще ни копейки никому. И вот так вот я в Америке теперь живу.